Саши Дольного. В этой песне она его седует на то, что он не очень-то похож на еврея. Но до тех пор, это не моя песня, это стихи Дольного. Да. Но он... моя музыка. А стихи Дольного. Не-не-не-не-не. Это Анечкина песня про Сашу Дольного. Она говорит, что он не похож на еврея до тех пор, пока не сбреет бороду. Что мне показалось очень странно. Стихи Александра Дольного. Да? Да. Ну ладно, хорошо. Тем не менее, мне это показалось. Мне это показалось странно. Вот, у меня нет бороды, разве я похож на еврея? Так вот, я. Когда вот это понял, во мне включился полстакана, я несколько слов переделал в этой песне. Я Александр Дольнов, рождение 45-го. Отца зовут Георгием, а сына Даниил. Похож на мужичонка я довольно русопятого, но это до тех пор, пока трусы я не спустил. А если сбрею бороду, да малость похудею, да разговаривать начну не без посредства рук, ты без сомнения во мне признаешь иудея, но и тут на 100% прав окажешься, мой друг. И это будет истина, а не галлюцинация. То вроде русский был, а тут, смотри, еврей. Ну что поделать, дорогой, у нас такая нация. Тут ничего уже не пришьешь, ой, вей, азохан, вей. Александр Дольнов, рождение 45-го, отца зовут Георгием, а сына Даниил. Похож на мужичонка я довольно русопятого, но это до тех пор, пока трусы я не спустил. Прости, Саша.